эксперимент. У нас долго не выходили ролики сейчас. Мы сегодня ждем камин, поэтому нам не очки. И сейчас темнейшая ночь. Покажи нам ночь, мам. Ага. Ну, в общем, темнейшая ночь. И мой шампур Аккуратно. с хлебной корзиночкой готов там пожечься. Горит хорошо, но быстро. Что-то ко мне прилепилось. Я не профессионал. Корзиночку можно уже съесть. Ты же хотела сжечь. И до конца я чуть-чуть пожарил. Получилось, кстати, очень достойно и вкусно. Мам, покажи зрителям наш хороший костюм. Саша показывает. Саша показывает наш хороший костер. В общем, на секундочку, пауза, скоро я вернусь. Я старый дед, я сейчас буду жарить на шампуре это. Ну, в общем, сейчас мы будем жарить на шампуре вкусняку. Я вам уже сказала в первый раз, она вкусная. Мне пришло в голову идея снять ролик, а не то слишком уж давно не выходила. Вдруг у меня подписчики просто ушли. Хотя 5 подписчиков это... Что это? Фигня. Гори, гори сильно, гори, гори лучше. На-на-на-на-на. Простите, что такие задержки. Можно еще раз паузу на секунду? Ладно. Продолжим. Итак, в общем, ребята, мой щелчок пальца прошел. Хотя для нас это было, минутку, а для вас щелчок пальца. Потому что мы мотаем время. И, в общем, нет, все равно, в общем, мы все равно. У нас не начал хорошо греть камин. Но сейчас последняя неплохая веточка уйдет. От нашей елочки. Наши елочки. Вань. Это новогоднее видео для вас. А я, Саша. Саш, тебе нельзя так близко подходить. Вань. Скорее будет листья. Как он у нас тут хорошо горит. Ну, огонь еще лучше горел, но нам пришлось сделать временную паузу, да? Да. Ну и вот у нас, в общем, горит хорошо эта корзиночка. Надеюсь, вам этот ролик понравится, что вряд ли у меня там очень мало лайков. Но есть ролики, где у меня много просмотров. Первый ролик про Уну почему-то удался мне очень хорошо, вы не разберете. Там уже, наверное, 20 тысяч просмотров. Да. Надеюсь. Ну, у меня там 18 было, помню. Ну и, в общем, вот у меня жарится. Эта штуковина, я понимаю, вам неинтересно. Так что я предлагаю вам еще... Что-нибудь придумай. Кто досмотрит ролик до конца, тому будет что-нибудь рассказано или что-нибудь, в общем, я вам расскажу. Окей. Камера на Сашу показана. Да. И это неплохо, потому что бедному Саше глаза печет. На самом деле и мне, хоть я и в очках, немножко печет глаза. А мне нет. Давай. Можно? Да не надо, надолго будет гореть. Сейчас. В следующий раз, Саш. В следующий раз, когда у нас опять будет... Да, когда нам очередную елку надо будет зажигать. Ну все, в общем, эта штуковина готова. Попробуй, что там получилось.
на самом деле даже немножко горячая. Держи шампур. Да? В зубы взять? Она очень вкусная должна получиться. Я понимаю, это немножко странно, держи, мам. Какой на вкус. Очень вкусно. Да, в общем. Давай дадим брату на пробу кусочек. Держи. Я хочу вам сказать. Если у вас в доме есть камины, такие корзиночки, и в общем у вас есть веточки, и у вас есть свободное время пожарить корзиночку, жарьте ее долго, ну, примерно вот как я сейчас эту жарю, и она получится очень вкусной. Отлично. Съемка еще не закончена, ни в коем случае. Это новогодний ролик, он получается долгим. Ой, В общем, я как вам обещал, под конец показать что-нибудь интересное. Сейчас бросим, Интересное, Саша. и я придумал. Сам не бросай, нельзя. Там Я огонь. придумал. Сейчас мы еще чуть-чуть пожгем костер. И, может быть, еще одну корзиночку сделаем. Да, обязательно, для папы. Еще одну корзиночку подарим здоровяку, который там лежит на кровати. Скажите, здоровяка. Гарри, Гарри, лучше, чтобы пили лучше. А я аккуратно, Саша. Обязательно пишите комментарии и обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки и не ставьте дизлайки. А не то вас посадят в тюрьму. Понятно? В общем, через щелчок пальца у меня на шампуре будет последняя корзиночка. В общем, вот у нас уже почти остыл, закончил гореть костер. Саша даже удалил. Так он Он это делает вот так. это из-за него. Ну и в общем, мне кажется, у нас уже готова корзиночка. Мы еще чуть пожарим и вот. И мне интересно, какой же метод мама... Каким методом мама будет тушить костер, но вы пока что поболтайте с Сашей. Куда ты делся? Ну и в общем, ребят, я сейчас быстро шампур беру. И я покажу вам, как обещал, в конце ролика кое-что. Давай. Всем привет. Блин, я уже подумала, что это новое. Ну, в общем, это продолжение, опять-таки, этой серии. И обещал я вам в конце кое-что показать. Мой первый комикс «Реактивная ракета». Я не знаю, это первая часть или вторая. Ну, 12 плюс. И я остановился вот на этом. У меня даже закладочка очень странная. Какая же рыбка тут будет. Офигеть. Ну, очень прикольно будет. Я уверен, вот вам комикс. Вот все. Все там интересно, если есть шанс купить. Там интересно. Ну, или не советую покупать. Я не знаю уже. Хотите покупать, хотите не покупать. Ну, мне кажется, круто. Хоть я вообще мало читаю. Всем